Всем привет, меня зовут Лиза Кэт, и сегодня я бы хотела снять просто влог. Извините, я очень долго не снимала видео, и поэтому тогда влог. Сегодня у нас чем? четверг, завтра у нас пятница, но понятно. На улице очень жарко, 20 градусов, я бы сейчас хотела гулять, но не с кем. И поэтому тогда я сниму о а, своих новинках. у меня достаточно много, 5 где-то или меньше 4, поэтому приступим. Надеюсь, вам понравится. Итак, новиночки. Несусь новиночек для личного дневника. Первое, это вот такие вот наклеечки с такими вот фигнюшками, в общем, с всякими там животными, там, фруктами. Потом вот такой браслетик. Ну, все такие, наверное, браслетики. Вот так вот делаешь, и он как бы на руке, да. Вот. Браслетик клевенький. Вот. Потом а, вот такие татухи. Самое прикольное из них это вот это вот. Вот мне больше всех нравится вот эта тушка, она очень клевая. Также там есть еще, сейчас покажу. Вот такие вот. <laughs> То есть не очень, но самое прикольное это было стали. Следующее это. Блин, я устала держать. Вот. Сейчас. Следующее это лизун. Такой вот. Сейчас я покажу Он Достаточно маленький стал. И открывать сложно. В общем, вот он, вот такой вот, ярко-оранжевый. Вот такая вот сопля. Да, я, в принципе, не люблю ледов, но для прикола я себе тогда купила. И теперь самые клевые новички для личного дневничка. Так, я купила себе новый декоративный скотч. В магазине всего по 37. Там 4 скотча по цене 39 рублей. Так, приступим. Первый это вот такой вот, с такими вот... То это мороженки какие-то там всякие печеньки следующий кто мне попался это с сердечками вот такими вот потом с туфельками и сумочками всякими и еще вот такой с цветочками это все также вместе с какими то денежками там машинками т.д. т.п. в общем сейчас я хотела смотреть фильм Пушман, но я новых видео Да, печально. Пью водичку. А да, сейчас я попью. А это очень жарко, да. Извините за тень, которая отражается. Просто так во всей квартире. И ем чипсы. Вот там у меня осталось. Я не снимала видео долго, так как в итоге что то там у меня было не загружались видео поэтому вот так наверное скидочка из магазинчика империя кукол там я раньше покупала себе кукол монстр Хай это вот здесь написано где находится вот и там все куклы монстр хай женщина сейчас не люблю и у меня две куколки и я э, ими не пользуюсь. Ну, как бы я не, не играю, не коллекционирую, ничего. Вот так вот. О чем вам рассказывать еще, я, кстати, не знаю. За принятникой снимать я не буду. Но может сейчас только лимончик попробую съесть. Извините. Так, пойдемте. Тут футболки. Так, пойдемте, пойдемте подъемки. У меня на кухне тоже такой бардак. Ой, котечка. Кажется, я волоски такой дрявый, если у меня стали. У ты зайка. Да ты же мой хороший.